Моря, Ну как легко нам всем будет сейчас погрузиться в море сказки. Я вам обещаю восхитительный вечер. Для этого я, прекрасная, сказочная, добрая фея, хочу пригласить особого гостя, приехавшая к нам с Парижа. В этом веке я написал замечательную сказку про красную шапочку. В этой сказке... Эй, кого интересует такое старье? Может, мы еще книгу Берешин вспомним? Мы сегодня вам расскажем сказочку про семочку. красненькой пипочке. Посмотрим, посмотрим. Возле, леса, возле речки жил один еврей вместе. Жил, как Бог ему судил. И у этой пары дома подрастал сыночек дома. Он всегда зимой и летом в красной кипочке ходил. В красной кипочке шелковой, Там начитан, там Бог материнской любовью и вниманием. Согрели. Ой, девочка, куда ты пошла? Ой, дартадер, Мэйди Бейнер, Ой, ангели Ашейнер, Тормини красавец, красавец. Вот пиши с него портрет. А за лесом нам пушки в однобедренных. У глупого. Где растет? Черно-баллон.

Как кусок. Одни песни, одни припарки. Все как в печи. Здравствуй, поле, я в твоей домке Но зато у мамы Рилы Все гороц, красный спор, красной кипочка гуляет, и на скрипочке играет. И не просто, и не просто чижик пыжик, Каму я бы мой мажор. надо бабушку уважить, как ведется на Руси. Возьми, сынок, кошелку. Положи смычок на полку. Отнеси кошерные продукты, бабе Розе отнеси. А в кошелку, мама Рыба, положила все красиво. Фаршированную рыбу с хреном в от шпрот. Яйца свежие в мешочке. И гусиный жир в горшочке. Деруны на постном масле. И, конечно же, Вот оно какое наше лето, лето я зеленью. А ему навстречу... пригодится, потому что съел певицу. Красная из сказки. Шарда, кажется, перо. Волк сперва стоит на стреме, а потом подходит к Семе. Говорит он. Алейхи. Что за кипишь? Тихо. Ша. Ты куда идешь, Пархатый? И чего несешь из хаты? ему навстречу Сема отвеша, отвечает не спеша. Мне смешны твои угрозы. Я несу для бабы розы. Фаршированную рыбу с хрена. И гусиный жир в горшочке. Деруны на постном масле. И, конечно же, рамку. Сладкой. Облизнулся волку краткой. Говорит он. Папе Розе, эти яства не нужны. Я всю жизнь по лесу рыщу. Обожаю вашу пищу. Фаршированную рыбу. И особо деру. А компот в конечном счете... Посильнее, чем Фауст Йоте. <свят> так что нечего мне баки забивать своей мурой. Ни за что я злому волку. Не отдам свою кошелку. Отвечает волку Сёма в красной кипочке герой. И приятель. И за Ну а я из инвалидов. Мне положена диета на гусином, на жиру. Что ж ты, красная ермолка, обижаешь злого волка? Я сейчас пойду и сходу твою бабушку сожру Не пойми меня, преврат. Понесешь потом обратно. Фаршированную рыбу с хреном баночки от шпрот. Яйца свежие в мешочке. И гусиный жир в горшочке. Геруны на постном масле. И, конечно же... говорит. Что ж мне вместо бабы Розы надо жрать кору с березы? Очень нагло отвечает этот злобный инвалид. Мы помчимся на опушку кушать бабушку старушку. По анкете, между прочим, Розу Львовну Шая Пентох не просто знания копит, у него громадный опыт поедания старушек всех народов и эпох. Шарованную рыбу с креном баночки от шпрот. Яйца свежие в мешочке. И гусиный жир в горшочке. Деруны на постном масле. И, конечно же, а водил меня Серега на выставку. Там было телок много и не как она. но я не не дала понять по на выставке по много. Я Стучится в двери кто-то. Кто там? Спрашивает Роза. А в ответ ей... Я сейчас и волка <реклама> съела. Так подумала старушка. Открывает волку дверь. Он сидит в смиренной позе. Говорит он бабе Розе. А мозгу злого волка бьется мысль такого толка. О, сожру ее, старушка. Будут мой. Ну и нет. Сам оденусь бабой розой. И с такой метаморфозой стану ждать внучонка сен. И его я тоже съем. Съем и и с продуктами кашуку. Фаршированную рыбу с греном в баночке от шпрот. <реш> Яйца свежие в мешочке и гусиные жир в горшочке. Деруны на постном масле. И, конечно же, Своей гнусной мордой Бабе Розе тычет в бок. Была бы человеком, поскребла бы по сусекам, может быть, его нашла бы, испекли бы колобок. Но старушка Роза Львовна смотрит прямо, дышит ровно. Ой, сегодня будет кто-то Бабе Розе на обед. Вот она подходит к волку. И берет его за холку, а потом, как рот разинет. по лесу в красной кипочке бежит. Он бежит, роняя слезы, и несет для бабы розы фаршированную рыбу с хреном в баночки от шпрот. Яйца свежие в мешочке. И гусиный жир в горшочке. Деруны на постном масле. И, конечно же, Я, конечно, дико извиняюсь, но идея закончится. С он знаком со старой сказкой Где несложная интрига разрешается в конце Вот приходит он в избушку Волк уже сожрал старушку И лежит под одеялом в повырозанном чипце И пойдут, пойдут вопросы Как назойливые осы Почему глаза большие? Почему большой живот? Где моя В нашей сказке, кроме волка, всем героям повезло. И она будем петь и веселиться Алэстонным Авталухе. от шпрот, яйца свежие в мешочке и гусиный жир в горшочке, деруны на постном масле и, конечно же, компот! <реклама> Потеряла бабка и в покое сон. Двери все открыты, но не идут бандиты. Пусть придут дешевцы, хотя в четверо.